Ну и теперь наконец-то мы приехали, где вот этот Elephant Fall. Водопад слона – одна из природных достопримечательностей Мегхалии. Здесь проезд тоже стоит 100 рупий с человека. Это известный водопад рядом с Шилонгом, штат Мегалая. Название появилось из-за каменной глыбы, напоминавшей слона. Сейчас она частично разрушена, к сожалению, но, конечно, попадем и туда тоже. Местный маркет, конечно же, всякие сувениры. Здесь потом тоже пройдемся, посмотрим, Раджеш, сувениры разные. Может, кому-то что-то понравится. Плетенок разных очень много. Из шишек разных сувениров. А это что? Джам? Гуава? Гуава. क्या भाव है गुआवा? ये 28 और ये क्या है ये चंबोरा 20 रुपये एक। वापस आते समय ले लेंगे, टेस्ट कर चंबोरा लेंगे। ये ना चंबोरा क्या है ये? चंबोरा क्या होता है? О, грейпфрут है. Это грейпфрут. Это уже, знаете, почищенный грейпфрут. टेस्ट कर लेना अगर इंटरेस्ट है बाद में. अच्छा आप मतलब इधर वो थोड़ा सा करवा रहे था लेकिन ये ओके ओके हल्का सा बहुत फायदा करता है वो फ्रूट. मेरी Яна खाती नहीं, बोलती करवा है. Тут нужно быть осторожным. Такой спуск прям крутой. Водопад. Ну правильно, если водопад, мы должны пойти вниз, для того, чтобы увидеть водопад, как он сверху падает. А здесь тоже надо платить? Раджеш, здесь тоже надо платить? Просто показать надо было билетики. Я думала, еще раз нужно платить. Интересно. О, везде шумит вода. अरे कॉफी पियेंगे, मस्त कॉफी पियेंगे. Вот это место называется Elephant Fall, Meghalaya Tourism. Здесь, кстати, есть кафешечка такая очень приятная. Мы заметили, что оттуда много всякие тортики интересные выносят. Обязательно сядем, кофе попьем. Тем более, что уже дело ближе к вечеру. Хочется и выпить чего-то горяченького, кофейку или чайку. И, конечно же, попробуем вкусняшек-хрустяшек. Нам с дочерью здесь безумно нравится еда, особенно выпечки. Здесь такие булочки, как у нас пекут вот в Украине. Настоящие, мягкие, вкусные. В нашем штате Чаттисгар хорошего хлеба и именно булочек практически не найти. А здесь они буквально повсюду. Булочки, слойки с разными начинками, пирожные, тортики, даже что-то вот похожее на наши пирожки. Для меня и для Яны это просто настоящий рай. Приходится делать все очень-очень быстро. Завтра мы уже уезжаем отсюда, а сюда, естественно, мы не вернемся. А кроме того, очень быстро темнеет, и в 4 часа здесь уже все закроется. Поэтому нужно прям очень спешить. Ну, а так как мы хотим еще здесь посидеть немножко. А что там внизу? Почему все идут вниз? कुछ है क्या नीचे? Говорят, внизу тоже что-то есть. Очень красиво. Здесь должно быть три водопада. По всей видимости, вот внизу второй и третий. Не, अच्छा है, कम से कम. Я говорю, хорошо, что вниз пришли. Мы не знали, что здесь внизу есть. Мы думали, только вот там немножко видно водопад и все. А здесь, оказывается, очень красиво. Смотрите, еще даже вниз можно спуститься. Хорошо, что мы спустились вниз, потому что Elephant Falls – это как раз каскадный водопад, расположенный примерно 12 километров от города Шилонг в восточных Хаси Хиллз. Водопад состоит из 3 уровней каскадов, по которым хрупкая горная река вьется среди густой зелени. Первоначальное местное имя у народа Кхаси, это водопад назывался как трехступенчатый водопад, очень точное, буквально описывающее его структуру. Почему название Elephant Falls? Во время британской колониальной эпохи английские
Офицеры впервые увидели водопад и заметили огромный камень, напоминающий по форме именно слона, рядом с каскадом. Им было проще и удобнее произносить именно Elephant Falls, поэтому название прижилось и осталось до наших дней. Интересный факт, что камень-слон разрушился во время мощного землетрясения в 1897 году. Но имя осталось, и водопад продолжает называться именно по-английски, даже спустя более века. Что делает особенным этот водопад? Ну, во-первых, 3 уровня водопада. Каждый этаж предлагает свой характер. Первый – широкий, мягкий водопад, скрытый среди деревьев. Это вот то, что мы видели вверху. Второй – более спокойный и тонкий, особенно в сухой сезон. Ну, а третий – самый высокий и впечатляющий, с бурным падением чистой воды. Монсун – это вот как раз rainy season, это сезон дождей, лучший сезон. Во время сезона дождей поток воды становится особенно мощным и зрелищным. Ну, а лес вокруг становится насыщенный зеленым. Мы, конечно, здесь не в сезон дождей, поэтому многие водопады намного тоньше и не такие бурные. Это одно из самых популярных мест для туристов, именно среди посещаемых водопадов в регионе. Любимый как туристами, так и, конечно же, местными. Он отлично подходит для фото, пикников и легкой прогулки среди природы. Водопад окружен пешеходными дорожками и лестницами, ведущими к разным уровням каскадов. Место легко сочетать в маршруте путешествия с другими достопримечательностями Шилонга и Мегалаи. Название истории с камнем, слоном – отличный материал для сторис, видео или публикации в блоге, поэтому можно добавить сюда какие-то фотографии и легенды. Холодно? Очень холодно, говорит, вода ледяная вообще. Яна учит папу, как фотографировать ее. Сказала поставить мобильник только вот так и все. Несколько подряд нажимай, да и все, разжишь. Потом, да, она вот так будет делать, а ты нажимай. Она потом выберет, какая фотография хорошая. Меняй позы какие-то, Ян. Сейчас будет, конечно, самое трудное восхождение обратно. Поэтому сейчас, пока я отключаюсь, подключусь, когда будем уже вверху. Скажу только, что только мы втроем дошли до самого низа и поднялись обратно. Все остальные уже на полпути остановились и поднимались обратно. Cream. Круассан. Чиз круассан. Попробуем. Пога है, हम लोग को पोहे खाना है तो. वेज में वो Сейчас заодно сходим в туалет. Довольно-таки чисто выглядит. Так выглядит эта кафешка. Не понравился? Она говорит, это не круассан, это как булочка просто. Хотя было написано, что круассан. Ну да, это выглядит как булочка. А булочка с кремом. Ну, булочка хорошая, Ян. Прям как наша булочка. Булочка вкусная. Вот с сыром намного вкуснее булочка. Прям очень вкусная. Как тебе с сыром? Не лучше, чем с кремом? Яна не может удержать себя в таких местах, потому что здесь, в этой местности, она взяла себе и круассаны, и вот слойку сейчас взяла. Покажи, Ян. А с чем слойка? С овощами с какими-то. И она тогда берет, потому что у меня Янка любит только такое все как раз. Такую типичную индийскую еду, рис, дал, роти. Такое она и дома поест. Поэтому все-таки решили здесь остановиться. Ну, попробовали, булочки хорошие, вкусные были. Ну, конечно, не круассаны, но прям действительно хорошие булочки. Свежие, как вот наши булочки. Когда выходишь, вот написано «Спасибо за то, что посетили». И опять у нас лестница. Если берешь, Ян, прям бери за секунду.
Потому что все орут, прям надо ехать. Нет? Говорит, магнитики хочу. Давай выбирай сразу быстренько. Мегалия написано. И что еще? Ну, не знаю, тут везде Мегалия. Вот Шилонг написано. Вот, смотри. О, бери оба. Да, и этот, и Мегалит. Да, где чуть-чуть повиднее, чтобы было, Ян. Вот. А то в некоторых совсем не видно. How much is this? 121 piece. 121. Взяли мы два. Покажи, Ян. На память. Мужики орут, а девочки все-таки девочки. Залезли в магазин и тоже покупают. Берут вот такие шишечки наши у Старофаджа. Вот разные плетеночки, корзиночки, шкатулочки. Видите, плетеночек очень много. Вот эти вот штучки. Я до сих пор жалею, что вот помните то первое кафе, в котором мы остановились и не поели, там нам понравилось несколько интересных безделушек, но так как все спешили, мы просто оттуда ушли. А теперь, я думаю, зря нужно было вот купить то, что нам понравилось. Яна, что-то хочешь отсюда взять? Говорю, что-то хочешь отсюда взять? Смотри, быстренько, только быстренько. Думаю, нет? Нет, мы взяли в другом месте магниты на холодильник. Посмотрим еще где-нибудь. Везде чай. Можно выпить чай, кофе, любая еда. Ну, пока машина наша приедет, можно посмотреть. Хочешь взять? Шилонг написано. А что это вообще? А, это момос. Давай возьмем. Шилонг же очень феймос для момос. Бери, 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 Ян, бери. Смотри, здесь много разных. Пришел. Очень большие ананасы, боже мой. Таких больших я даже и не видела. Кя прайзы? Кя бхавы? 150 पाव. Они продают здесь не на килограмм, а на грамм, и 250 грамм 150 рупий. Не знаю. What is this? Pani fun. What's this? Pani fun. Какой фан? Fruit. Pani fun. It's fruit. Уско дыхал, кесе дыхтае фрукт? Я не знаю, что это за фрукт. Говорит, Simple दिखा कानून मिठाई No taste. говорит какой-то водный фрукт, не знаю. Здесь тоже какая клубника, вы посмотрите. Клубника здесь просто шикарная. Но мы уже съели 6 пакетов по 250 грамм. खाते का क्या है पकाने का क्या है ये सब पकागा कहाँ गए लोग Не знаю, дай попробовать. का टेस्ट है. Говорит, по вкусу как горошек. वो लोग कहाँ हैं सुनील लोग कच्चा मटर. Это наподобие что-то как... Есть у нас там тоже, в воде оно растет. Я не помню, как у нас это называется. Ну, дальше все то же самое. Для детей берут виноград. И не знаю, по-моему, еще апельсинов взяли. Мандаринов, апельсинов. Здесь это сантра называется. А что это, Яна? Это какие-то приправы по отдельности, чтобы посыпать ананас. Здесь же любят все с приправами. Они вот так вот берут кусочками, а потом сверху еще посыпают. Мы поменяли направление, место локации, потому что Secret Forest очень далеко. Туда займет 1,5-2 часа только езды, а он уже в 5 часов все там закрывается, уже туда не пустят. Поэтому мы сейчас едем. Самое ближайшее место, которое мы можем посмотреть, это Troll View Point. Ну, тоже какое-то место, где как пейзажи можно посмотреть красивые. Вот туда мы и едем. Ух ты! Придется идти пешком. Ой. Ой. Ян, подожди! А то оставите меня здесь посреди этих джунглей и пустыря. Я так и останусь здесь.
Янусь, подожди! Обиделись на меня индийцы. Я когда вставала, увидела, что творится на задних сиденьях. Полностью все, что мы ели, они бросают прямо там, хвостики от клубники. Ну, в общем, все, что там, фрукты, что они там ели. И я им сказала, говорю, слушайте, ну, мне реально стыдно перед водителем за вас, что вы просто вот едите как животные. Я прямо им так и сказала. Говорю, это ужас какой-то. Ой, Раджеш! Ой. Первый раз, кстати, коров увидели живых. А где Сунил? Уже вверх побежал? Ты не ударишь нас? Пришла за нами. Мы сюда пришли, и они пришли за нами. Боже, я боюсь коров. Ну как боюсь? Наши, которые в Борсе, они-то спокойные. Но здесь мало ли. Вот эта вышка, ради которой мы пришли, чтобы с нее посмотреть окрестности. Коровка, ты недрочливая, что-то ты так идешь прям за мной. Я боюсь тебя. Я надеюсь, ты дружелюбная. Вот, видите, как высоко. Я не знаю почему, но все коровы пришли за нами. Мы сюда пришли, они за нами пришли. Коровы! Коровы! Посмотрите, какие красивые, откормленные на настоящей сочной траве. Киран, а जाओ! Киран сюда дошла, вверх не хочет подниматься. Говорит, пошлите быстрее, а то, говорит, еще дальше будем ехать. Посмотрите, какая красота. अरे तो आ जाओ तो सही चलो उतरने में आराम से Папа у нас вообще одеваться не хочет, но все-таки его пробрал холод. Одел свои худи. Вообще холодно. Очень даже холодно. दो कैमरा इधर तो देखो तभी तो चेहरा आएगा Развернулся и пошел. Украл девушку и забирает. Настоящая сосна. Даже оторвали шишку. Киран попросила меня на память оторвать ей шишку. Еле-еле отодрала. Может, конечно, и не надо было. Ой, здесь много таких, Раджеш, смотри, это все сосны. Вы только посмотрите, какой вид. Вниз идти намного интереснее. Лично меня Мегалая не поразила какими-то сверхъестественными видами или вау-эффектами, но я прекрасно понимаю, почему для индийцев это место кажется таким особенным. Здесь совсем другой воздух, чистый, прохладный, потому что мы живем в очень жарком регионе, и поэтому индийцам хочется всегда поехать и подышать именно горным воздухом, где легко дышится. Много зелени, холмов, тишины, и все это создает такое ощущение отдыха от остальной Индии. Здесь нет пыли, жары, шума мегаполисов, к которым многие привыкли. Ну вот поэтому для индийцев Мегалая это как бы глоток свежего воздуха и возможность почувствовать совсем другую Индию. आ गए हम लोग तो जैसे कि क्या है यहाँ पे सच में नहीं पता, मैंने कोई उसमें देखा था ब्लॉग में। какое-то инстаграмное место. Тзай называется. Ну что ж, пойдемте посмотрим.
Здесь мы заходим в очередное инстаграмное место, кафе под названием Дзай. Наша подруга видела его у какого-то блогера в инстаграме, и там очень хвалили именно еду. Когда я только зашла внутрь, интерьер меня совершенно не поразил, как бы ничего особенного, самое обычное помещение. Но дальше меня ждал настоящий сюрприз. Когда мы здесь сели и поели, мы поняли, что это, пожалуй, лучшая еда, которую мы вообще пробовали до сих пор в Мегалае. Меню здесь достаточно небольшое, но очень прям интересное. Полностью тайская кухня. Вот прям даже по фотографиям вижу, что вот все то, что мы ели в Таиланде и на Бали. Яна вот говорит, и супы есть, и даже есть салат из всяких там крабов и морских животных и рыб. Поэтому здесь мы найдем для себя что-то интересное. Яна говорит, давай том-ям суп возьмем. И не знаю что. Вот такие роллы мы точно ели. Только яде, Яна, мы в Бали мы ये खाया रोल याद है खाए थे बहुत टेस्टी रोल है ये मेरे लिए तो सूप पक्का मंगवाना याना मैं खाऊंगी तुम खा सूप हाँ मंगवा लेना मैं खाऊंगी. Смотрите, здесь даже вот есть говядина, свинина есть, вот, в общем, что хотите. Морепродукты, ну, курица это, конечно, уже прям очень такой common, самое простое. Ну что ж, сделали заказ, посмотрим, что нам принесут. Hi, Кира! Бэджо! Вегетарианцы подвалили. Вау, выглядит действительно очень аппетитно. ये चिकन तो नहीं है? Вкусно. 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 Это что за суп, Раджеш? Яна это кरी है पता नहीं. Яна, что это за суп? Что за суп? Ну, не знаю. А что? Which one is this? Том-ям. Том-ям. Это том-ям. वेज वेज में. Мы поели только супы, но мы уже можем дать оценку по 10-бальной шкале 10 из 10. Настолько здесь вкусно. Очень вкусная еда. Это спринг-ролл. Что заказывают вегетарианцы? Это называется кешью, карри с рисом. Вегетарианцы сели отдельно, а мы отдельно. Что это такое? Как называется? Наси-горе. Наси-горе. И вот еще такой куриный карри с рисом. Это все, Яна, или еще мы что-то заказывали? Ну, здесь они суп разделили на троих. И еще у них есть нудлс. Все вегетарианское. А мы уже все доели. Пока все едят, мы переместились в Daily Dose. Я, конечно, все эти названия в первый раз слышу, но Яночка моя знает все. Она говорит, здесь именно по сладостям. Я вижу, что прям очень интересные сладости. И даже слойки есть разные. Смотрите, какой тортик новогодний. Прямо. В упаковке есть капкейки. Вот это что? Это слойки? Давай спросим, что это за слойки. Донатс тоже есть. Смотри, вельвет тоже есть. О, chicken puff. What is this? О, давай попробуем, Ян. Вот это мне нравится. Pineapple cheesecake. Ананасовый чизкейк. Может быть, один донат тоже? Давай возьмем, Ян. Один давай донат тоже возьмем. Давай. Можно капкейки домой забрать, кому-то, если захотят. Marble Loaf. Давай попробуем, Янусь. Давай.
Ну давай, зайдем внутрь пока. Пойдем. Thank you. Ну давай попробуем. Вкусно. Яна, прямо со смородиной. Да. Не просто какое-то варенье, знаешь, как обычно они синтетическое делают, как в Индии. Это Здесь я хочу. прямо вот настоящая смородина, ягодки. Вкусно, Ян. Вкусно, очень вкусно. Вкусно. Да? Класс? Ян, мы сегодня всем довольны? Да. Просто довольны или очень довольны? М? Говорю, просто довольны или очень довольны? Здесь тоже что-то есть, да? Что едят вегетарианцы? क्या डिश है ये? ये भाई कैश्यू नट तो ये वही जो पहले मंगवाए थे क्या? भाई ये अच्छा लगा Они им понравилось, и они повторили еще раз с кэшью блюдо. अच्छा, कितना हो गया? हमारा был 3000. на 3000 поели, представьте. И она говорит, так дешево, действительно, это очень дешево. Вы представляете, сколько мы людей? 6 людей. В Райпуре мы бы поели 6 на 6, не меньше бы. Да, 6-7. Вон говорят, что даже на 10 бы поели, если бы в Райпуре. Столько, сколько мы здесь позаказывали. И все было очень вкусно. Янка-то очень довольна. Она у нее сегодня счастливый день. Она такое и любит. Мы нахвалили это место, и наши решили тоже взять что-то попробовать. Шоколадный кейк. Вкусно, говорят, вкусно. Раджеш, вкусно или как? Вкусно, говорит. Cinnamon кейк, cinnamon. С корицей. Вкусно. Теперь мы едем домой. Мы вообще-то собирались погулять по полицейскому маркету. Там очень красиво и очень классно. Но мы все устали, уже наелись. Кстати, мы поназаказывали дома тоже и овощей, и курицы. Раджеш горит прям желанием приготовить курицу, но дело в том, что мы уже поели. Мы уже так наелись, что у нас готовить, например, нет никаких сил совершенно. Я, например, полностью довольна. Я и десерт поела. Кстати, мы даже кваса еще выпили напоследок. Называется камбуджа. Я сначала не хотела пробовать, а потом, когда распробовала и узнала, так это ж наш квас. Оказывается, это местная прям знаменитость, напиток. Очень вкусно было. Ну и, в общем, теперь мы едем домой. Не знаю, что там будет дальше. Ну, мы, например, очень устали. Я уже очень вряд ли сегодня мы куда-то выйдем. Скорее всего, я буду спать. Не знаю даже. Сырую курицу заказывали, овощи заказывали, даже готовую еду на заказ заказывали. Все заказывали, а сами поели и приехали. Поэтому не знаю, что там будет. Я думаю, спать будем. Устали. Здесь очень устаешь. Во-первых, холодно. Знаете, когда вот приходишь в доме тоже очень холодно. Хочется только под теплое одеяло влезть и все. Вода просто из кранов ледяная здесь течет, поэтому ничего готовить, ничего там чистить, еще что-то делать просто не хочется. Ой. Смотрите, как и вчера начинается туман. Как раз мы едем домой и резко накрывает туманом. То есть сейчас, если мы задержимся, уже нам ничего не будет видно вообще. Никакой дороги, как вчера. У нас рабочая обстановка. Кстати, сейчас не так и поздно. Времени сейчас всего лишь 9:15, видите? Но так как в этом районе очень холодно и быстро очень темнеет, кажется, что уже 12.
Наши мальчики решили приготовить курицу. Кстати, у него очень интересный рецепт. Я так никогда не готовлю курицу. Этот человек действительно умеет вкусно готовить мясо, поэтому я прям стою и смотрю, как он готовит. Лука совсем немного, на целый килограмм курицы. Лука буквально 2 мелких луковички. У нас килограмм курицы. Лук он немножко поджарил, как бы до золотистой корочки. И приправы. Конси, кя масала ты? इसमें ये हल्दी धनिया मिर्च और गरम Куркума, перец красный и гарам масала. Он почему-то добавил воду. Говорит, так не горят, так не портятся они. И теперь чеснок как бы добавляет он уже в самом конце. Чеснок и имбирь тоже. То есть получается он как бы обварит их до, я так понимаю, как должна вода полностью высохнуть. А потом будет добавлять только туда курицу. Томатар далоги, не далоги? Говорит, томатов вообще тут не будет. Так, смотрите, вот как это выглядит. Красиво. Китна тайм лагега здесь и бананы. Мы ада ганта то камсу камбуджаги. В общем, здесь такая рецептура, что вот так вот нужно перемешивать, чтобы одинаково все это обжарилось. Вот получается, ну, каждый кусочек. И чтобы он не разломался. То есть нужно вот так стоять и помешивать. तो दही सबसे लास्ट में डालोगे उसमें पानी डालोगे कुछ नहीं बस ऐसे ऊपर से डालते हो और तो उसके बाद भी पकाओगे कि नहीं कितना कितना जैसे 10-15 минут. Здесь будет вот еще йогурт. Это уже в самом конце, он говорит, когда полностью будет все готово, он добавит. Ну, здесь грамм 200, это точно. И еще минут 10 будет готовить. Ну, должно получиться очень вкусно. Смотрите, какой цвет красивый получается. Он уже добавил сюда йогурт и будет продолжать еще готовить. То в обе далоги? Нет? Он говорит, нет, не полностью. Смотрите, какая красота. Как я люблю, когда мужчины работают на кухне. Курица наша готова практически. То есть ее сейчас нужно просто хорошенечко вот проварить на мелком огне. Видите? Так это выглядит. Минут 10-15 и все. В общем, какие приправы он добавлял? Смотрите, перемеленная зира, красный перец. Красный перец, вот который больше он для цвета. Это называется здесь кашмири лал мирч. Он такой, знаете, как красная паприка. Потом готовые вот чикан масала он добавлял. Как я уже сказала, куркуму и гарам масала он сюда добавлял. Вот это и все масала, которые он и использовал. И данья. Данья это кориандр, меленый кориандр. В конце он добавляет еще зеленого перца, 2 штуки. А все почему? Потому что он говорит, я добавляю обычно черный перец, но черного перца у нас нет в наличии, к сожалению. Поэтому еще будет здесь черный перец. Так, ну что ж, у нас все готово. Это вот курица. Это вот рис готов. И я готовила кичери. Это такая вот каша полезная. Здесь маш и рис. Ну, я готовила как масала кичери. Немножко еще приправ разных сюда добавила. Все вы помните, что я вообще не собиралась заходить на кухню, но потом у всех появилось настроение, мы немножко выпили рома, согрелись, и муж тоже помогает на кухне, и здесь он обижается, что вот я его не засняла, и я тоже решила его заснять. Он тоже помогал Сунилу, немножко там нарезал все овощи, именно лук. Ну давай, помешай ложкой, муж. Давай. Умничка. Старается. Наши мальчики хотят курицу домашнюю среди ночи. У меня тоже появилось настроение что-то приготовить. Для вегетарианцев я приготовила очень вкусную и полезную кашу под названием кхичери. И еще сделала для всех рис, потому что роти, конечно, мы не будем готовить в таких условиях. Ну, а без риса, конечно, никуда. Ну, и еще мы потом попросили разжечь для нас камин, и мы всю ночь сидели возле камина. Я небольшой любитель именно гестхаусов. Это типа что-то как дом для гостей. Несколько комнат и общий зал. Но наши хотели именно находиться все вместе, а не сидеть по своим комнатам, поэтому им нужен был вот что-то типа дома с кухней, чтобы мы могли при желании что-то приготовить для себя, ну и сидеть вместе тоже.